Новины на першому информативному. Спасибо, ребята. Я вас всех приветствую здесь. Хочу вам пожелать сил, чтобы вам хватило закончить этот год и показать хорошие успехи и не только в учебе, но и здесь в бассейне. Кто-нибудь из вас умеет плавать уже? А кто хочет научиться плавать, ребят? Все хотите? Вы будете посещать клуб детского плавания? А родителям я хочу сказать большое спасибо, что вы привели своих детей, что вы уделяете им внимание. Это очень важно, потому что иногда дети не понимают в таком возрасте, что им нужно. И вот благодаря родителям, которые могут их направить, они смогут и научиться плавать, и оздоровиться, доголиться и понять, что э, в детском возрасте понять, что чтобы достичь цели, нужно чуть-чуть постараться. <реклама>

Новини на першому інформаційному.